Мне еще никто никогда не писал стихов. И никто никогда не писал ей. При ее красоте этот факт, он как-то странен. Просто век наш глупейший, сотен веков. В культе прибыль, а все остальное в тумане. Я пишу. Облик твой озарен красотой, что свела воедино изящность и нежность. Цвет в глазах затмевает реальность, зато можно в них без труда разглядеть бесконечность. Я пишу эти строки, рифмуя стихи, поперек всех клише, что от века достались. Я пишу и стихи. Да, пусть незрачны штрихи. Только ей уже не сказать, что стихи не писались.